Я люблю горные лыжи, и 2 раза в неделю обязательно я езжу. У нас под Старым Осколом есть Сорокино, такая населенный пункт, и там гора, метров 450, вот я катаюсь там. В Закарпатье катался, на Кавказе, на Донбассе был. Вообще, я как бы влюбился в горные лыжи. По-моему, в году 86-м нам дали путевку от Лебединского ГОКа. Мы ездили в Чехословакию тогда. И опирался, увидел горы. С тех пор я влюбился в них, я там был. Вот, как бы меня это не отпускает. Он стоит на лыжах так же крепко, как и на ногах. В этом году Николаю Чихалину исполняется 60 лет. В его жизни все устроено. Есть семья, загородная дача, хобби и любимая работа на самой ответственной должности. Работа операторов – это глаза, ум, руки, знания. Все оборудование, которое находится на фабрике компании, отражено на этих мониторах. Температурный режим, токовые нагрузки конвейеров, чаша, окомкователь. Это все. Операторскую фабрики окомкования можно сравнить с сердцем подразделения. На мониторы компьютеров в режиме онлайн выводятся сотни различных показателей состояния обжиговых машин. В этих бесчисленных символах и диаграммах обычному человеку не разобраться. Николай Николаевич же секундой анализирует данные и принимает правильные решения. Если какие-то есть изменения, вверх-вниз, то нужно, естественно, вызывать, сообщать тому работнику, который обслуживает данное оборудование, чтобы посмотрел, принял меры для устранения неисправности. Четкой дисциплине и способности моментально принимать решения отчасти его научила армия. Чихалин – ВДВшник. За спиной 12 прыжков с парашютом. На комбинат пришел 42 года назад. Начинал с горнового. Со временем вырос до агломератчика и уже порядка 10 лет работает оператором пульта управления, ничуть не жалея о несбывшейся детской мечте. Мне кажется, я хотел стать или офицером, или милиционером. Почему-то мне нравились всегда люди в форме. Так вы сейчас в форме? Да, я сейчас в форме. Кстати, вот эту спецодежду мне выдали как заслуженному работнику Лебединского ГОКа. Вообще, я считаю, что это заслуженный работник Лебединского ГОКа – это самая достойная награда каждого лебединца. Эту высокую награду Николай Чихалин получил в 2017 году в торжественной обстановке и под гром аплодисментов. Такого почета он заслужил благодаря ответственному труду. Звание «Заслуженный работник Лебединского ГОКа» герой сюжета ценит выше остальных своих наград, среди которых почетный и заслуженный металлург России. В последнее время очень много работает молодежи на комбинате. Я бы хотел им сказать, что делайте свое дело добросовестно, честно, участвуйте во всех мероприятиях общественных. Я тоже когда-то был молодой, я всегда участвовал, я во всех соревнованиях буквально бегал, в футбол играл, в баскетбол, волейбол. Работать нужно хорошо, и тогда придут к вам заслуги и уважение. Прокомментировал заслуженный работник Лебединского ГОКа и особо важную тему для всех производственников – соблюдение правил охраны труда и промышленной безопасности. Технику безопасности нужно соблюдать, и это правильно, потому что у нас особо опасное производство. И люди, у каждого есть семья, есть дети, ждут их домой с живыми и здоровыми, и должны обеспечиваться правила техники безопасности. Николай Чихалин признался, что не представляет жизни без своей работы. Готов трудиться даже на пенсии. Ну а почему нет? Дело свое знает и любит. Коллективу, в котором ценит, прикипел душой. Словом, Лебединский ГОК дает ему силы, чтобы уверенно стоять не только на ногах.